Что означает скрежет зубов? С проблемой скрежета зубов сталкиваются люди любых возрастов. Многие из них просто не обращают на эту привычку внимания. В медицине эту привычку называют бруксизм. Скрежет зубами возникает из-за напряжения жевательных мышц, как следствие множества стоматологических проблем. Бруксизм происходит в бессознательном состоянии, когда человек спит или увлечен каким-то процессом. Иногда скрежет зубами может сопровождаться неврозами. Существуют причины, из-за чего у людей возникает бруксизм, а также способы, с помощью которых от него можно избавиться. Скрежет зубами во сне у детей. Как утверждают врачи, скрежет зубами у детей менее опасен, чем у взрослых. Нормально, когда ребенок непродолжительное время скрежечет молочными зубами. Это не приносит большого вреда эмали. Волноваться и обращаться к врачу следует, если бруксизм проявляется ежедневно на протяжении длительного времени. Скрежет зубами может появиться из-за увеличенных аденоидов. Бруксизм в ночное время может возникать у ребенка из-за перевозбуждения нервной системы. Перед сном игра в активной игры, просмотр телевизора, скрежет зубами возникает из-за нервного состояния малыша. Если у ребенка проблемы в школе или в саду, он может об этом переживать. Заснет он, также, в нервном состоянии, из-за чего будет скрежетать зубами употребление на ночь тяжелой пищи, которая затрудняет пищеварение. Причины скрежета зубами у взрослых. Бруксизм развивается у людей с профессиями, где идет большая нагрузка на нервную систему. Скрежет зубами может наблюдаться у нервных и агрессивных людей в любое время дня. Иногда бруксизм возникает из-за неправильно поставленной пломбы или имплантанта. В исключительных случаях скрежет зубами у взрослых может свидетельствовать о развитии эпилепсии. Если других причин не найдено, следует пройти обследование у врача. Как распознать проявление бруксизма? Привычка скрежетать зубами заметна со стороны. Однако, у самого себя ее выявить крайне сложно. Если же закрались подозрения, можно проанализировать такие симптомы. У страдающих бруксизмом активно развиваются стоматологические проблемы, стирается зубная эмаль, изменяется прикус, расшатываются зубы. Скрежет зубами влияет на качество сна. Организм не может полноценно отдохнуть, и человек утром чувствует себя усталым. Могут возникнуть боли в шее и голове. Ощущается звон в ушах. Если все или некоторые симптомы обнаружены, следует пронаблюдать за реакцией своей челюсти на нервные ситуации. Хороший способ выявить бруксизм – попросить посторонних людей понаблюдать за вами в течение нескольких дней. Лечение скрежета, скрипа зубами, бруксизма. Если учесть, что бруксизм – это один из вариантов психических расстройств, то первым этапом лечения должно стать исключение из жизни стрессовых ситуаций. Для этого необходимо обратиться к психологу, контролировать свою агрессию, вести более активный образ жизни. Также, нужно наведаться в стоматологический кабинет и озвучить свою проблему. Там будут изготовлены специальные пластины капы, которые защищают зубы от стирания во время сна. Есть, также, несколько действенных народных методов избавления от бруксизма. Лекарственные травы против скрежета зубами. Такие травы, как валерьянка и лаванда, обладают успокаивающим действием. Для детей и взрослых будут эффективны вечерний массаж с эфирным лавандовым маслом и чай с отваров валерьяны. Травяные чаи оказывают расслабляющий эффект. Страдающим бруксизмом рекомендуется выпивать чашку теплого травяного чая перед сном. В его состав могут входить ромашка, мята, мелисса, лимонный сок и меднапиток из молока и куркумы. Необходимо подогреть до горячего состояния стакан молока, растворить в нем чайную ложку молотой куркумы. Смесь выпивать за 30 минут до сна. Применение кальция и магния поддержит зубную эмаль при проявлении бруксизма. Практика глубокого дыхания поможет снять нервное напряжение перед сном. Здоровый образ жизни, достаточное время для сна, физические нагрузки помогают наладить состояние нервной системы. Теплый компресс против скрежета зубами. Ткань следует намочить в теплой воде, отжать. Потом приложить к мышцам шеи и челюсти, там, где чувствуется напряжение. Тепло поможет расслабить мышцы и не допустить болевых ощущений. Скрежет зубами. Советы и отзывы. В сети есть множество отзывов пациентов, которые смогли побороть привычку скрежета зубами. Для меня важным моментом в избавлении от этой вредной привычки стало ее осознание. Муж, еще несколько месяцев назад говорил, что по ночам я скрежечу зубами. Я не обращала на это внимания.
Из-за стоматологических проблем пришлось признаться себе, что буксизм – реальная проблема. Я стала контролировать себя днем, а перед сном пила успокаивающий чай и старалась не думать о дневных проблемах. Светлана, 38 лет, я страдаю буксизмом периодически. Когда на работе стрессы, несколько раз могу проснуться ночью от собственного скрежета зубами. Как только начинаю замечать проблему, все проходит. До следующего стресса. Николай, 45 лет, мне о том, что я скрежечу зубами, сообщил стоматолог. Посоветовал изготовить капы. Мне долгое время они мешали спать, но потом я привыкла. К другим врачам не обращалась. Стараюсь меньше нервничать и засыпать в спокойном состоянии. По-видимому, зубами я скрежечу только ночью, днем за собой такого не замечала. Алла, 27 лет, доктор Комаровский о буксизме у детей. Известный педиатр Комаровский также дает советы и рекомендации по избавлению детей от скрежета зубами. Он предупреждает, что больший вред могут нанести здоровью ребенка слишком бдительные родители. Не нужно впадать в панику, если ребенок иногда скрежечет зубами. Иногда, это просто процесс игры и изучения своего рта. Родители совершают ошибку, когда из-за буксизма начинают лечить ребенка от паразитов. Такое лечение можно проводить лишь после обследования и подтверждения того, что паразиты есть в организме. Из причин, которые провоцируют буксизм, Комаровский отмечает наиболее вероятные: увеличение аденоидов, наследственность. Прорезание зубов, нехватка витаминов группы. Комаровский советует лечить буксизм, начиная со стабилизации нервного состояния ребенка. Массажи, травяные чаи, теплые ванны должны использоваться перед сном. Необходимо подкреплять организм ребенка витаминами и минералами, особенно в зимнее и весеннее время года. Главная проблема буксизма в том, что на него мало обращают внимания. Если проблема обнаружена, не нужно откладывать ее решение. Следует обратить внимание на нарушения в организме, которые могли вызвать возникновение скрежета зубами.